Всем большой-большой привет! С вами Регина, и вы на канале о вязании. Я продолжаю публиковать свою вязальную библиотеку. На очереди вот такой вот интересный журнал «Вязание спицами, крючком и на машине. Наталья, номер 3, 2003 года». Мы с вами его посмотрим без слов и разговоров. Также я покажу все вкладыши, продублирую видео на Дзене и фотографии журнала выложу в группе ВКонтакте. Тут есть очень интересные модельки, которые и сейчас вязать не стыдно. Очень многие модельки сейчас актуальны, и вы можете заметить на просторах YouTube подобного плана девчонки вяжут. Так что давайте смотреть.